Всем здравствуйте! Еще одно стихотворение господина Бальмонта. О, женщина, дитя, привыкшее играть, и взором нежных глаз, и лаской поцелуя, я должен бы тебя всем сердцем презирать, а я тебя люблю. Волнуюсь и тоскуя, люблю и рвусь к тебе, прощаю и люблю. Живу одной тобой в моих терзаниях страстных, для прихоти твоей я душу погублю. Все-все возьми себе за взгляд очей прекрасных, за слово лживое, что истина нежней, за сладкую тоску восторженных мучений. Ты море странных снов и звуков и огней, ты друг и вечный враг, злой дух и добрый гений.